Всем привет, дорогие друзья! И сегодня вы опять слышите мой голос, значит я жив, со мной все хорошо. Да. Правда, я немного канал забросил на пару месяцев. Последнего ролика прошло больше, чем 3,5 месяца. И вот спустя только такое количество времени я решил записать новый ролик. Этот ролик получился, не знаю, не особо нормальным. Хотелось бы мне получше, но пока это первый мой раз с камерой, плохой свет, так что прошу, не судите строго, первый раз всего лишь, как бы, да. Также, ребята, на канале скоро 100 подписчиков, осталось буквально 4 подписчика. Я надеюсь, мы за этот видеоролик добьем эти 4 подписчика. Кстати, да, объявление. Попытаюсь, я не обещаю, не даю гарантии, но я очень сильно хочу, чтобы на протяжении как минимум 1 месяца у меня выходило видео либо в понедельник, либо в пятницу. Но, скорее всего, следующее видео будет в пятницу, так что я вот прям даю обещание, что видео будет в пятницу. На какую тему я не скажу. Также я немного решил поменять тематику канала, то есть будет видео не только про один майнинг, будет вообще все, что связано с техникой, ну, в основном то, что будет связано с компьютерами и технологиями компьютеров. Так что всем желаю приятного просмотра, обязательно подпишитесь, и мы начинаем ролик заново. Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я хочу вам рассказать про одну интересную клавиатуру. Довольно дешевую за свою цену. Стоит она в Украине 1000 гривен. И это у нас клавиатура Starfall от Hattori. Клавиатура эта механическая, с подсветкой. Правда, подсветка LED. Подсветка не RGB. Что довольно обидно. При коробке нас встречает упакованная коробка, что логично. Тут такой мягкий мешочек, в котором лежит сама клавиатура с кабелем. Сейчас я вам достану ее и покажу. Клавиатура у меня уже на самом деле довольно долгое время, но пользовался ей недолго. Клавиатура у нас вот такая. Это механика. Данная модель на красных свечах, которые тихие, которые, если сейчас можно будет услышать, как по мне, довольно приятный звук. Мне такой звук нравится. Поэтому я выбрал ее. Она полноразмерная, то есть у нас есть нампад. Что могу сказать про эту клавиатуру? Ну, как у всех клавиатур, у нее есть сзади лапки, при которых они может подняться. Свечи тут на ощупь такие, приятные. Единственное, на них вот, если вы любите кушать за клавиатурой, на них вот реально остается вот еда. Именно на свечах она там застывает, что не самое приятное, поэтому я клавиатуру чистил просто постоянно. Что еще можно сказать про нее? Довольно неплохая клавиатура. Подложка, рама у нее вид скелетон, то есть у нее нету никаких боков, граней. Снизу металлическая подложка, но сам корпус пластиковый. Клавиатура имеет 4 прокладки резиновых, чтобы она не скользила по столу. Но на вот этих вот лапках, которые поднимаются, на них этих прокладок нету. Как-то громко было, по-моему. Клавиатура, на первый вид, она отличная. Пойдем к тестам. Вот, собственно, подсветка этой клавиатуры. То есть она, в принципе, разноцветная. Вот что на камере я увидел, что вот видно, что подсветка мигает. С глазом же ты ее не видишь. Также вот моя основная клавиатура это HyperX Low Pro FPS, по-моему, обрезанная, то есть не полноразмерная, чего не скажешь про Hattori. Получается, первый цвет красный, потом фиолетовый, зеленый, это синий, первый вот этот синий, это фиолетовый, это розовый, это такой желтый,
более как золотой. На клавиатуре удобно печатать. Правда, я так пока еще не привык. Ну, точнее, я уже отвык от нее, потому что я постоянно работаю на этой. На этой, может быть, на HyperX неестественно немного звук, потому что, ну, она у меня падала пару раз. Вот такой звук на HyperX, но это обзор не про HyperX клавиатуру. Вот такой. Пробел тут, в принципе, тихий и сбалансированный, то есть стабилизаторы тут, в принципе, работают. Для ее цены они отрабатывают идеально. Чего не скажешь про HyperX, который у меня пару раз падал. Вот, для сравнения, звук на клавиатуре от Hator. А вот звук на клавиатуре HyperX. Как по мне, вот на Hator стабилизаторы лучше, чем на HyperX. Ну, может, потому что она у меня падала пару раз, но тоже такое. Получается, и тут красные свечи. У HyperX, осуждаю. У клавиатуры Hator задержка 5 миллисекунд. У HyperX задержка 1 миллисекунда. То есть HyperX будет помедленнее. Но у кого обычные мониторы, то у обычных мониторов обычно 8 миллисекунд задержка. У этого же либо 8 миллисекунд, либо 5. Поэтому, в принципе, что Hator клавиатура идеально подходит для моего монитора. Чего не скажешь особо про HyperX, у которой задержка 1 миллисекунда. Ей нужен более быстрый монитор с задержкой 1 миллисекунда. Провод у клавиатуры Hator довольно толстый, в тканевой оплетке. К сожалению, пока не научился нормально пользоваться камерой, поэтому фокусировать провод она нормально не хочет. Вот, сфокусировал. Ладно, что приятно, у Hator есть кабель спасибо. Что приятно, у Hator есть кабель менеджмент. То есть можно кабель посередине, вправо или влево закрепить. Сейчас закреплю, потому что одной рукой не особо удобно. Получается вот так, что кабель лежит в проводе и выходит либо вправо, либо влево, смотря куда вам нужно, ну, либо посередине. То есть это довольно приятное дополнение, как за бюджетную клавиатуру механику. Свечи у клавиатуры Hator Autumn Red. И получается так, что светодиод находится там под свечом. Если рассматривать более дорогую клавиатуру, как HyperX, то светодиод находится прям вот свич, а вот светодиод. То есть я его прям пальцем чувствую. Тут же он утопленный. Я извиняюсь за расфокус, потому что первый раз снимаю с камеры. Пока не научился нормально снимать. В принципе, все, что можно было сказать про эту клавиатуру, я сказал. Сейчас подводим итоги. Надеюсь, меня нормально видно, а то я держу камеру в руке. В принципе, за свои примерно $40, может 35, уже не знаю точно. Клавиатура довольно неплохая. Может, правда, кому-то не понравится там LED подсветкой, что такое, на свой вкус и цвет каждому. Но, в принципе, клавиатура мне понравилась, я бы ее рекомендовал, так как это отличный вариант за такую столь маленькую цену. А всем спасибо за просмотр, увидимся дальше.